Средство от храпа. Ну, все. Солнышко! Я что, снова храпела? Я исправлюсь, я обещаю. Я знаю, какая книжка вам нужна. Надоедливый храп. 101 способ, чтобы избавиться от храпа. Способ первый. Мы храпим, потому что ротовые мышцы слабые. Тренируйте их с помощью зарядки для рта. Мы будем тренироваться с тобой. Я чувствую, что мои мышцы стали уже намного сильнее, ягодка. Солнышко! Способ второй. Спите на жесткой подушке. Я знаю, у кого такую найти. А какая именно подушка вам нужна? Вот эта самая мягкая. Мне нужна очень-очень жесткая подушка. Может быть, вот эта? Ну, может, чуть-чуть помягче. Кажется, овечка нашла то, что тебе нужно, солнышко. Да, она мне точно поможет. Надеюсь, 101 способ поможет, потому что первые 100 не помогли. Возможно, вы храпите, потому что спите на спине. Вот теперь ты точно не будешь спать на спине. А раз ты не будешь спать на спине, то и храпеть не будешь. Что ж, кажется, остается сделать только одно.